Ромео, как мне жаль, что ты Ромео. Андрея сада имя измени. А если нет, меня женой сделай, чтоб Капулетти больше мне не быть. Лишь это имя мне желает зла. Ты был собой, не будучи Монтекки. Что есть Монтекки? Разве так зовут лицо и плечи, ноги, руки, грудь? Неужто больше нет других имен? Что значит имя? Роза пахнет розой, хоть розой назови ее, хоть нет. Ромео под любым названием был бы тем верхом совершенств, какой он есть. Зовись иначе как-нибудь, Ромео, и всю меня бери тогда взамен.